привет! Уволились, видимо. Да. Если я еще не говорю, идем с бабушкой в Питер. Так. И сегодня я смогу выложить все видео, как это тоже круто. Чё? А я видео снимаю. Мне фоткаться не надо. Ой, я падаю что-то. Ой, ты снимаешь, что ли? Нет. Вот. Ну, пошли назад уже. Пошли. Поворачиваемся. Теперь Мы гуляем. будет лучше перевернуть эти стороны. Это, кстати, мой брелок. Не обращайте внимания. Сделал как-то ужасно. Так, 1,5 вагона надо отсчитать. Это же круто! Конечно, круто. Это же круто! Красиво очень. Да что ж такое, пальцы твои. Вон бортпроводница. Вон, мы подходим. А нет, это не наш бортпроводник. Продавщица. Уже, наверное, идемте. Не знаю, ну как посмотреть. Туда? Вон. Вот туда. Или туда. Сейчас. 6:22. А ты откуда появился? Ага. Какой ты новенький. Милашка такой. Дети на тимоне. Где? А, вон она похожа. Ой. Не она. Это продавщица. Там, вот дальше. Вон там маленькая точечка. А, это был... Это тоже не бортпроводник. Да что ж такое? Что со мной сегодня? А ты говоришь, Танька, сфотографируй, кто у нее все красивые. Вон большие такие шапки. Где? А вон дверь. Вон георгины. Видишь, какие огромные. Цветы. А, цветы вон, ну, не видно. Вон там. Смотри, нам другой был синенький, а теперь красный. Видишь? Ребят, нам везет туда синий. Супер. Синий вагон! Ну, на красненьком поедем. Так, ну ладно. Сейчас мы заходим уже. Ладно? Ты не видишь никого? Подружку свою не увидела? Да ёшкин кот. Кстати, это моя подружка. Привет. Что делаешь? Видео снимаю. Ладно, я пошла. Бам. Ага. Мне кажется, или он без нас сейчас уедет. Сейчас нас это там, вот видишь, вот висит еще штучка такая. Я знаю. Ее сцепят. Лекция. Вот. Та штука. Нам дали.
Вон оно красное.